С нового года у нас проект есть на его реконструкцию, и мы сделаем реконструкцию. Он не будет у нас один там э, за год мы не сделаем, мы сделаем частями. Сначала сделаем эту сторону, которая к 68 десантникам нужно сделать благоустройство, поставить там. Поставить там кальвусели, качели, еще баба там шла туда. Сделаем первое ограждение со стороны, потому что собачатники, они там аж пищат. Не ограждайте нам некуда собак. Мы там и поставили в конце, видели эти вот бумы, прыгать. Сделаем там ограждение, пускай там собак своих тренирует. А здесь, здесь мы все сделаем сюда ниже, где у нас по второй, вторая Слободская, да? Есть там такое пятно мы для студентов и школьников, которые катаются на этих скейтах, бигбордах. <связывая> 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 да. Мы там выделили им земельный участок и проект э, с, э, вот буквально сейчас сделаем для того, чтобы молодежь в эту сторону тоже им ограждение сделаем, Пускай там прыгать какая-то. А для этих вот сделаем туда ближе к э, на Киево-Могилянке. А в понедель... то есть в субботу 30-го, что у нас субботний, Мы там выгребем дальше субботник. да и так ну, было хорошо. Я хочу вам <с сказать, что вот там на Намыле мы организовали прекрасный субботник. Я выгнал почти всю молодежь. Прошли по домам. Вы же тут кричите. Бутылки, ряй, пляж. Я пришел, сидит семечки, пьют, Кинули все. Я говорю, Хоть бы турну поставили, да мы поставили по, всей, по всему периметру уже ящики огромные. Ну собери эту торбу свою, кинь ее туда. Нет, я Каждому надо начинать с себя, да? Да, и поэтому мы обязательно, вы тут правильно говорите, вот мы привели садовую, а дальше давай мы пойдем. Включу, да. Теперь мы войдем. Пойдите, посмотрите, как мы почистили парку. А Победы. вот Плехановская улица, там две такие да? школы. Огромные. Значит, сейчас парк я вам скажу. Сейчас скажу, скажу. Боится. Вы не были в парке Победы давно. Посмотрите, я как мы ее выстрелили. Мы заехали туда машинами, имеется в виду, которые стригут. Все буквально. Там волки уже, лисы бегали. А сейчас пойдите, посмотрите. Просматривается с героя Сталинграда, до самой речки просматривается в полном объеме. Да, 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 А сейчас мы как раз, потому что все что говорили, а, Чайка украл там парк. Ну, идиот, Ну, как ему парк? Во-первых, я не бизнесмен мою Там, Там на... какой-то бизнесмен выкупил его. Нет, да извините меня, никто. Мы дали в аренду, точно так вот, как Парком Самольским. Мы дали в аренду, головной боли нет. 700 тысяч не вкладывают туда. Сделали ограждение, площадку одну большую, вторую малую. Мы выгребали оттуда всех, в том числе только может быть пиво, и то только когда нет детей и все остальное. Потому что, я еще говорю, я не занимаюсь бизнесом. Взяли, сказали, едет один кадр и говорит. Да, у чайки дочка вышла, вышла замуж за араба. Я на него голосовать не буду. Это мне товарищ сказал. И сказал, что это было сказано в такси. Я говорю, номер есть такси? Есть. Нашел я его, этот таксист. Я говорю, да приветствую. Да, взаимно, взаимно, самые лучшие пожелания. С праздником вас. И вас так же? Я говорю, у меня дочка, во-первых, не замужем. Во-вторых, она закончила университет Шевченко и Университет культуры и работает в Киеве, она не замужем, она встречается с парнем. Тот парень уже три раза заезжал к нам, Спасибо. Людмила Исана, Владимир Дмитриевич, я прошу руки вашей дочери. Дима, ты нам нравишься, ты хороший хлопец, Юлия просит. Дима. Мы с тобой договорились, о чем договорились, я не знаю. Ну, главное про кукарета, да? Ну, да, да, И да. уже пошли. Да. Поэтому, да, 30 числа... Я дальше. Да, дальше вам да, говорю. Да. Я взял на себя обязательство, потому что вы абсолютно правы. Мы с Садовой до... Морской сюда, то есть до московского, кое-как сделали. Но теперь нужно сделать от Дзержинского вверх туда, хотя бы. До парка потому что там да. ни проехать, не пройти. Да, да. Э, туда нужно приблизительно ну, миллионов восемь где-то, даже до десяти. Ну а как? Так, Там же нужно. Пой... Конечно, да, ее нужно поднять. Линии. Ее да. нужно полностью сделать, да. так как мы сделали вот кусок на декабристов возле сказки. И так, чтобы это было уже так на долгие-долгие годы. Год. А? А? Больницу а? привозит вот, вот эта банка. Да. да, теперь, теперь дальше нам нужно сам, да. абсолютно правильно. Да. Поэтому, ну поверьте о том, что мы вот делаем теми кусками, потому что да. Сегодня самое главное сделать крыши и подвалы. Это просто опасности уже не военная опасность, а внутренняя опасность. Ну, программа эта намечена уже для депутатов, которые придут. Часть из них придет новых, часть придет. Но ну, нужно готовить все равно. А все вот все вот все все равно. дома, вот там вот швы уже давно никто Значит, не были. Значит, это, это вы правильно говорите. И когда был Азаров, это дома первой серии, так называемые 96К. Они что тогда как строились? С подвала отселялись бы только людей переселить. Люди радовались, заезжали. А помните дома, которые блочные и в панелях были отопительные приборы. Кто тогда? Кто тогда поточный, поточная линия, вот это будет нормально, потому что сразу целый блок. Целый блок. А сегодня греет непонятно. И да. люди все равно вырезают Конечно, в комнату да. и так далее. Но просто да. швы, да их заделывали каждый год, а сейчас явно швы уже. Я думаю, что вот бюджет, когда мы будем утверждать. И вот где бы я не встречался, просто людям нужно сказать правду. И сказать, вот это первая, второе, третье, четвертое, чтобы человек да, знал. Да. А не дальше обещать. Да, не да, не да, да, да. А дальше просто по квартально выполнили. Дай информацию, средства массовой информации, да, да. что выполнили. Да. Потому что действительно вот, к людям приходишь, он говорит, как вот и, ко мне в квартиру никто не приходит. Стоп. А квартира чья? Частная. Я говорю, а вот в Матвеевке mm -hmm. частный дом, туда кто-то заходит. Вы когда приватизировали, вы же не сказали о том, что дайте мне кусок крыши, дайте мне кусок подвала, это mm -hmm. целый mm -hmm. комплекс. И мы тогда к этому ну, приватизировали, да, слава богу. А что я должна э, платить, а ко мне слесарь не приходит? Так нужно платить 27 позиций, а мы платим с вами только 4, 5, 6 позиций. Из-за этого я и не, сегодня сказал, пока в государстве не разберутся с ценой на газ, никаких повышений я делать не буду. Пускай государство скажет, как компенсировать сегодня тем людям. Если повысили зарплату, извините меня, на 10-15 и пенсию повысили на 30 копеек, как моей маме мама приходит и говорит, ну повысили мне пенсию, гривна на 30 копеек. Да. Всю жизнь поработал да, на, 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 Черноморском да. заводе вместе с отцом. Ну, это очень хорошая такая малая. Да. докладывают, докладывают я, 800 нет. А нет, 800. Не может такого быть. Может, такого. Не может. может быть. 800 пенсии гривны да. добавили. Да. да, ну, да, а и то, да, да, да. И то 8 добавили. Да. А, вот, вот, да. В общем, вот они, все Еще все новые, Да, и, да, и, да это это еще меньше есть. Это зависит от новых. того, когда да. ушел из какого Да, да нет, просто, я просто, для того, чтобы... Я не понимаю, почему. Ну, тебе, ты у Маме 85 лет сейчас. большая трагедия. У нас просто младший брат очень тяжелый. Ваш родной брат? Ма, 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 привет. А ты где находишься? Давите, ну я буду тогда чуть там попозже, я посмотрю сейчас переговоры. Ма, Ма, алло, алло. Ты меня слышишь? Да не надо, я да. Ма, а ну напомни мне, сколько, тебе, сколько у тебя сегодня пенсии? Так, да, а сколько добавили тебе пенсии? Ну, а ну, это не я не думал, копеек, что гривну гривна 30 для не да. Нет, да, ну, да что ты Приско... не веришь? Что, конечно, это, а, что, конечно, так, я, так это, это... вообще да, уже. А, ну, а, да, а ты перешла на пенсию отца, так, да? А сколько тебе было начислено тогда? Да. Ага. Ну, меня это для себя. А для себя, а то мне говорят, что у матери чайки 3000 пенсий. Да, пять тысяч. Да. Хорошо, моя тебя целую, я буду тогда вот, добра. Да? Ну давай, там передавай. привет. У нее фамилия, наверное, не Чайка. Как это? Она чайка, Зинаида Андреевна. Да, Отец да. в 2000 году умер. Да. Сейчас. Да. Поэтому, да. поэтому так, как сказали, что да. у меня дочь вышла замуж за араба Примерно Говорить можно все. До свидания, спасибо вам. Да. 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 И сказал об этом и президент, что все равно нужно выровнять пенсию для тех пенсионеров, которые имеют минимальную. Хотя, в принципе, вот приходит, вы же, да, сейчас да. меня не связисты. Да, да, да. Смотрите, э, приходит, э, вот я, пенсия у меня 600 только гривен или 558, э, я говорю да, да, 100. Да. Так у вот, пенсии уже нет, как будто бы. А где вы работали? Я всю жизнь на рынке проработал. Стоп, подождите. На рынке кем вы проработали? Да. У предпринимателя он меня нанял. А, -а подождите. Да, а да, что ж вы не платили в пенсионный фонд? Да, Почему да, те да, люди, да. которые работали, они здравствуйте, платили в пенсионный фонд и то, какую пенсию. А да. вы ничего не платили. Вам в конвертах платил предприниматель. Вы там три копейки отдавали на пенсионный да. фонд. А вы теперь хотите иметь тысячу гривен. Как? А вот у нас государство, ну причем государство. И разница небольшая. Да, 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 да. да, вот у нас. У меня 39 лет стажа. А пенсия 950. И то это как дети войны там добавлено. Да. Ну а мама, и мам, мама, мама с отцом всю свою создательную жизнь на Черноморском заводе. Отец проработал да. там следствием, потом механиком работал. А мама работала на плаже, что там, чертили, И ну, тоже это разве пенсия? Да, но... Так, ну, будем, да, да, да. Поэтому, будем да, рассчитывать, да, поэтому, рассчитывать. Поэтому, так и мной говорят. А, чай, да. а то он все украл в городе Николаев и тут да, да. можно сказать. <с <с у него давайте сделаем. Давайте у меня тут еще есть время, полчаса. Давайте поедем, посмотрим, где я живу. Я живу на одиннадцатом. Я живу на одиннадцатом этаже, живу в шестнадцатиэтажном доме. Уже могли хоть ниже спуститься. Сегодня, благодаря тому, что все-таки мы скопили, я мне извините, что я всю жизнь проработал, должен быть бедным. Нет, конечно. Вы там знаете, вы ничего не знаете. Так как Юля, да? Просто невозможно. Поэтому сегодня действительно. Мы э, выкупили квартиру в другом доме и хотим, э, чтобы, Вы конечно, все не да, же, да. Но э, я всю жизнь проработал, Ой, работал на м заводе газорезчиком. Учился вечером, ну, знаем, пошел в да, армию, да, да. закончил институт, пошел э, на дормашину, работал на дормашине. Потом Канай Иван Максимов в 79 ну, мы году мы знаем, пригласил меня. Я э, это для меня учитель, это эталон человек, эталон, эталон э, выполнения своих служебных обязанностей. Порядочность. Порядочность. Ну, тогда, да. ну тогда было как. Э, партия сказала, комсомол ответил да, есть, надо. Да? Если, да. а сегодня кому мне жаловаться? Раньше хоть можно было пойти в партийные органы, да, поплакать. Да, да. А сегодня я прихожу, говорю, Петрович, пожаловаться можно, что ты жалуешься, занимайся своим делом. Да, У да. меня свои там да, проблемы. Он а тогда вот это, да. поставили вопрос, или дачу сдаешь, да, или да, это да, самое, да. И он, и он и сказал. Оставил да, дачу, да. Да. Да, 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 да. все. Ну, да.